Любовь, блядь, Скиров, что там сидишь? Короче, пришли к халяве, ебать. Вот к этой вот этой халяве, чтобы ее, короче, выебать потом, ебать. Какой-нибудь хуйнёй, ебать, в жопу. Вот это же швабры, который сейчас будешь мыть полы, ебать. Чё он у тебя так? Я, говорит, выебать надо. Ты пересосал, блядь, начинает теперь въебываться. Да вот. Я Занос в жопу не лазил рукой. С ножом ходит. Опасается. Ну-ка покажи это, подожди. Покажи опасность. Часом. Покажи опасность. Подстригся в парикмахерской. 5 соток отдал, да? Сотку. Сотку отдал? А, ну вообще 5 стоит, а ты сотку отдал. Меня. Хуёво побрило, да тебя? Ну, хуёво. Эй, блядь, шлягер ёбаный в рот. Чё сел? Мой пиздуй ноги, мы уже в дороге, ёбаный в рот. А ты вот так расслабился, щенок ёбаный. Смотри, он опасный, его Серега, ебать, держи, а. Не будем его ебать сегодня, а. Серега, нахуй надо. Мы нарываемся по поводу своей. Ты как будто зоны только откинул. Да хули. Часом вообще лютый. Ебать, теперь мне тоже нравится. Ты будешь Чё, стекать. блядь, шлягер сидишь? Сука, опасный, да? Чё нахуй, блядь? Вообще тут зашугался, да, Серега? Чё там? Эй, ты, лососа? Да, лососа. Лосось, блядь. Засади. Ты посуду будешь? Нет, мы. Да сейчас попозже помою. Я за что тебе плачу-то вообще? Только ты расхождай, но не укладывай. Да я вырежу это, не переживай. Эй, ты, блядь, женщина ёбаная кошка. Иди смотри, хули ты сел, встать не можешь. Хули там уже калач по лесу. Ты мой, не отвлекайся. А ты звонил, нет? А? В объявление. Объявление, ну? Но я взял объявление, ебать. На Авито или где? Хули сам. Я его начальник, Сам ебать. же выложил объявление, дам жопу и теперь сам же звонил бы. Кто-то халял, да? Иди нахуй с моего дома, блядь. Стоишь, блядь. Сейчас как влуплю нахуй, уши отпадут. Сейчас проверим. Мой пойдем. начальник, я хули таких рабочих нанимаю. Снимай, я полы мою. Чё ты? Уверен же будет. Пацан набирается дома, хули. А ты там шлягер ёбаный, молчи сидит. Купи. Сейчас ко мне, потом поедем, да? Ну, потом к тебе поеду. А то полы грязные тоже дома. А мы тебе еще и у Сереги влупим, так что не переживай. Что случилось-то? Где она насрала, блядь? Нигде он не срал. Пойдем. Мы в натуре наступим, ты убери. Чё гонишь? Убери какахи, ебать. Убери какахи, ебать, чё ты гонишь? Да вон, смотри. Вон, понял, смотри. Да ну нахуй. Вот, сука. Там котихи, ебать. Сейчас я расправляю, запущу их, да. Блядь, Киров, ладно! Нихуя! Ну ты сделал, бать? Резать вот такую вот хуйню. Купили, значит. Купили, значит, Точнее, нашли. ушко покойного Андрюшки, ебать. Ушко покойного Андрюшки. Это так звали его еще когда он был живой, ну. Блядь, нахуй, ты ну хуя кота, блядь. Кота закупил, кот серит сейчас. Вываливается. Это не кот, это свинюшка была, Андрюшка, Ушко ебать. нормально, да? Да. Тимуно, блядь. Сейчас мы будем его, конечно, поминать и подпивать. Ухо, смотри. Твое ухо, по-моему, блядь, без уха. А мы думали, где оно, блядь? Подпивать будем поминать, ебать. Давай, нагибай, фото. В Инстаграм Каждый выложишь. возьмите по ножу, ебать. В Инстаграм И вот выложишь. Как со свечкой вот так вот. Хуя эти наши, блядь, придурок. Ножами не балуйтесь. Да я это, блядь, просто как со свечкой хотел искать, там люди. Вот, на тебе.
Давай, кинжал. Который шляпу режет. Шляпу режет. Пошли, все. Подожди, давай ухо нарежем. Вот, мы сейчас Ну будем... нахуя на улице иди режь, сейчас будешь брызгать. Да нет, здесь нормально, там на улице не видно. Ты чего гонишь? Крот! Да не гони, Стас, пускай он нарежет. Да пускай нарежет, там не видно. Там не видно, и под палец отрежет себе еще. Смотри, что ты, ебать. Плохой себе. Не очкуй, нормально все. Полы помыл, все, заебись. Слышь, оно, кажется, кричит, ебать, еще. Оно еще живое, ебать. Фляга, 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 фляга. Флягер, флягер, флягер. Ты что делаешь? Вот. Капюшон надень, ебать. Будешь как Али-Баба, ебать. Типа мафия, представь. Ну, типа... С ножом давай, ты маньяк. Маньяк, да? Руби, руби его. Вот. Прям давай это, истыкай его. У тебя есть это, Вась, скажи, Вась, как его? Фартук там, Ивань, вот эта хуйня, Ивань, есть. Для хорошего приготовления свинины, Ивань, главное сначала купить ее копченой, Ивань, и уже готовой, Ивань. Ты неправильно режешь, Слушай, надо знаешь, как блин, резать. А. Да, покажу, как надо Ну-ка, резать. давай. Ну-ка. Сейчас у нас это мастер-шеф-повар Вот для приехал начала. с Франции, из Франции. Сегодня я ваш повар. Для Давай. начала исправим ошибку. Флягер! Этот ножик никуда не годится, потому что этим ножиком только вот, сука, резать, блядь! Резать? Резать! Ножик помощнее, помощнее. Да ты иди нахуй, не только на Помощнее, блядь, сказал. Да подожди. Чего нет, блин, иди отсюда. Дай нож. Сука, Алибаба, блядь, прибежал, Достал нож, режь, блядь. Алибаба, блядь. Да иди нахуй, мне Ладно, вон что что ты меня соблазняешь, ёбаный. Вот ножи забирают, ты ножи заебал. Это, Дай тот мне нож, что Я тебе тоже дал нож, уже заебал. Вот там, сюда, там есть жесткие, большие ножи. Вот, вот. это Assassin's Creed, Ивань. Убийца беспощадный, Ивань. А Какой не, что-то я перепутал, Ивань, это не Assassin's Creed. Давай проткнем ее. Какой можно взять? Ну мне вообще похуй. Похуй какие-то. Каким будем кастрировать? И ухо, блин. Самое главное, нужно перерезать хрящ. Ебать, что это за хуйня? Нарежь, ебать, я хуй знает. Извиняемся, мы издеваемся. Все, на тебе твои На- ключи. на- Нарезай ухо, нарезай его. Нарезай его ухо. Из чего? Из чего в натуре Вася прям постою конца там. Жестче режь. Вообще прям вот так вот, как папка учил. Все, пацаны. Кому хватит? На 3 части, блядь. Давай, все, хорош нахуй. Вот, хорош. Хватит нахуй, все, заебали. Все, нахуй, 4, хватит. Ляга, давай, иди писку. Иди писку, лямзай. Хуй ты стоишь, что съезжаешь, блядь. Давай. Пошли, пизданешь мне маленько. Да ну тебя маленько. Пойдем, пизданешь мне маленько. Слушай, тебе вот это все хуйню тебе в жопу засунул. Ты как это? Давай, типа, Стас, разбери, типа, как этот, ебать. Извращенцы, ебать. Показ подальше отойди только. Не видно. Ой, блядь! Ой, я и к тебе, блядь! Давай, туши! Хватит, блядь, принеси воды. Че сделал-то? Мангал уронил, ебаный козел. Ты че наделал-то? Блядь. Нахуя мангал уронил? Валя, принеси воды. Какой уронил требовать? Валя, воды принеси, заебался. Все, ебу нахуй, ты шлюха ебаная. Воды, пидорас, Быстрее горим, блядь! меня встал, пошел, блядь. Блядь! Ё-моё! Че наделали-то, блядь? Шляпу разожгли. Давай, поливай! Туши! Ебать, его тут пожарили сардели. Сейчас нахуй надо. Иди нахуй уже! Долбоёб. Да, ну и Иди всё. нахуй все отсюда. Иди нахуй все. Это как тут типа дома пожар нахуй, сумку собрал, что пошли, говорит, отсюда. Что ебанутый придурок. Выходи, дебил, блядь. Опять всякую хуйню его несет. Мангал уронил, да? Ебать, ну как жарит-то Блядь, тебе? мангал уронил, пальцы А обрал. ну-ка ты уронил его. Блядь, как его уронил? Нафига уронил-то? Да, блядь, я случайно же, нахуй. Вставай, блядь. Сука.
Вот только... Сейчас его въебал. Белоснежка, ты что ли? Пацан крепко спит. Ладно. Крепко спит.